Кить, а то что, фрутоняню любишь? А где фрутоняня? Ну, я вообще, типа, детские вот эти пюрешки очень сильно люблю. Пюрешки, соки, вот это в баночках, короче, еда детская. Мне подобається. Так, все. Эту штучку помыла. Высвечивается все? Ну, тогда хорошо, что я починила. Сейчас, чтобы видно было на трансляции, типа на самом видеопотоке. А, все, я поняла, что если, например, будет, ну, короче, это если я правильно поняла, типа, если будет повтор стрима, то, типа, не будет видно чат или что? Ну, я, в принципе, поняла, о чем ты. Что там по ограблению? Да шо, убирала долго. И страшно трошка. Что это у меня такое опять? Так, ладно, не будем отвлекаться. Да, сейчас будем читать инструкцию на коробке. Сейчас я вот так... Ну, мы договорились, что я крепление... Ой, не то, надо ширик. Я прошу прощения. Сейчас. О. Вот так. Так, ну что? А чат я на другом телефоне открою. Все, отлично, да. Сейчас, секунду, ребятки. Я открою на другом телефоне чат. И будет все у нас классно. Все, чатик я вижу. И вы будете видеть мои руки. Так, значит, готовую смесь и дрожжи высыпать в глибоку ємність і перемішати. Глибока ємність. Вот эта смесь. О. Масло главное побольше. А здесь, кстати, да, есть в рецепте масло. Так, открываем. Смотри, как запечатали. Уже на следующем стриме будут новые озвучки донатиков, кстати. Хотите, надень ту штуку от первого лица, интереснее смотреть. А так нет? Да здесь быстро. Ну, типа... Я сейчас это все засыплю, типа, а потом мы будем ждать, чтобы оно поднялось. Поэтому пока не вижу смысла. Когда буду готовить, типа, уже их с готового теста, уже которое поднимется, тогда уже одену крепление. Так, в общем, высыпаем. Опа. Блин, а вот это не маленькое? Оно ж поднимется. Блин, фиг его знает. Так, готовая смесь и дрожжи. Дрожжи. Да, ну такая смесь, короче, как мука. Пахнет мукой. Поднимется и вырастет. Так я вот тоже думаю, может мисочку побольше взять, а то вот смотрите как. Во. Или оно ровно в 2 раза увеличится. Ну, вот, кстати, видно будет. Вот тень сейчас. Вот мисочка. И вот оно подсюда. У меня смесь, а вот столько еще осталось места. То что, побольше брать? Ой, это проблема. У нас с мисками проблема. Да я тоже думаю, что нормально будет. Ой, трошки рассыпала. Ну ничего. Короче, дрожжи. Пиу. Тащи кастрюлю. Так. Так, дальше. Это ми все всипали. Поступово додайте 250-300 мл теплої води та 2-3 столових ложки олії. Так, теплая вода. Ага, это нам надо чайник поставить. Уже страшно? Ой, мені тоже.
Так, возьмем, что мы возьмем? Ложечку. Ребят, а 250, 300